Нойерсодж. Так монголы называют людей, которые способны понимать язык лошадей. Дед, хватит уже сказок. Что это? Новый стиль? Стиль? От создателей фильма «Дикие парни. 5 друзей». Ничего не удается. По религии оценка ничего. Лагерь накрылся. Что? Мы приняли решение. Ты поедешь к своей бабушке. На кладбище? К другой бабушке. Значит, ты Мика. Слышала, ты сорванец. Твой класс? НУ. НУ? Не умею. Что ж, тогда отдыхай. Она забралась туда и уснула. Где? У Оствина. Эта лошадь опасна. Не зря он носит это имя. Острин. Не хочу, чтобы она разгуливала здесь, без присмотра. Да, конечно. Боже, Арчибальд влюбился в корову. Он зеркало. Мика чувствует лошадей. Мику никогда не интересовали лошади. Он бесполезен. Нет, Она чувствует их. Немногим дана такая способность. я вас разочарую. Я не знаю, к чему способна. Он мог бы участвовать в турнире. За 4 недели не научишься. Я готова. Прежде чем сесть в седло, надо научиться 3 вещам. Баланс, ритм, координация. И 4 Как? Что еще? выдержка. Никогда не видел такого контакта с лошадью. Пора. Что будем делать? Что умеете лучше всего? Скакать. Восточный ветер. Выгляжу странно. Ты тоже?